И всем привет! С вами я Хакер Фит, и сегодня я снимаю про GTA San Andreas. Извините, но у меня нету пока камеры. Если вы, вы будете ставить лайки, я куплю новую камеру и буду снимать про GTA San Andreas. Я вам покажу три лучших кодов и нужных кодов GTA San Andreas. Я много играю в GTA San Andreas. Ну и люблю читерить. И я покажу первый код это на оружие. Вот так оно выглядит. О! Это граната вот, такой классный. С прицелом вот. И все полетелось. Взорвали. -и, -и, и тут... Ну, а МК-16 я могу пострелять. Кого-то. Ну, тут никого нету. Ну, это вы знаете. Ну и дробовик, пистолет, USP. Пила. Ну и... Так, вот так они. Пульт управления! Я могу подорвать тебе, но я не хочу. И второй код это м, на самолет. Она вот так пишется. вот, Какой классный самолетик. Я сейчас полетаю на нем. Чтобы летать на нем, вы должны. Вы должны нажать 8, когда вы до конца выщать, И нажму 8. Вот. И все полетело. И вот, классный. Он мне вообще нравится. И пошла опять аэропорт. Могу баллончики убрать. Но мне сейчас они нужны. Что? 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 Вот так надо. И третий код это на Jetpack. Ну, два способа. Rocketman и UECGAA. Ну, это очень легко. Смотришь на птичек белых, которые летают по А почему? А, о! Второй самолетик. Ну, я сейчас попробую полетать на нем. Ну, вот так, Ну что-то Давай, качок, залезай. Я